Ё, и нога еще болит. Опять что ли накостыляли? На работе мужику стал джентльменов удачи рассказывать. Рассказал, что там шлем в проруби спрятали. В проруби он шлем спрятал, вот что. А этот классику не смотрит и спойлеров не любит. Вот начал агрессивно себя вести. Я не знаю, как классику можно не смотреть. Это все равно, что не знать, что в «Любовь и голуби» героиня, главное, забеременела. В смысле забеременела? Ой, пойду я спрячусь куда-нибудь. Никто классику не смотрит. Всем доброго дня, приветствую вас на своем канале, рад, что заглянули. Сегодня будет у нас опять Blu-ray распаковка, фильмы. Первую позицию, то есть первые две позиции хотел бы показать в паре и немножко рассказать. Немножко будет такое лирическое отступление. Это два фильма по секретным материалам. И перед тем, как распаковать, посмотреть, что внутри, давайте немножко поговорим, что для меня значит вообще этот сериал, эта франшиза. Чтобы понять полноту, обозначить своей любви к этому сериалу, да, хотел показать вот такое собрание, которое у меня есть. Очень люблю этот сериал. Пусть эта игра тут полежит. Что за игра? Это игра про пиратов. Зачем она тут? Пусть тут полежит. Ладно, хорошо, пусть лежит. Итак, сериал «Секретные материалы» — это не будет преувеличением, если я скажу, это самый мой любимый сериал. То есть, конечно, и другие, там, юмористические ситкомы и так далее. Из фантастических это мой самый любимый сериал. И эта любовь тянется из детства. Так что покупка вот этих двух позиций была лишь делом времени, потому что я знал по-любому, что когда-нибудь их приобрету, и сегодня вот мы их распакуем. Прежде всего хотелось бы сказать, что как я познакомился вообще с этим сериалом. Первую серию я увидел, тогда еще были популярны эти мыльные оперы, Санта-Барбара и тому подобное. Первую серию я увидел у друга на видеокассете. Это была для меня первая серия, но это была не первая серия в сериале, это был, по-моему, 7-я, что ли, это где вот Малдер и Скали там закрыты были на какой-то станции на севере, да, и там размножался какой-то изо льдов, появился паразит, и вот они с ним боролись всячески с этим. И когда я увидел эту серию, я прям сел на диван с открытым ртом, не мог оторваться, прям ходил на впечатлениях на неделю или две после этого. Сразу же у меня был в то время видеомагнитофон, накупил кассет, и каждый раз вот, когда было время, когда у друга была возможность, я брал свой видак, там через полгорода к нему шел с этим видеомагнитофоном и переписывал себе все кассеты, что у него были к тому времени, по-моему, сезонов 7, уж точно не помню. Ну, в итоге я переписал себе все сезоны, какие были. Где-то эти видеокассеты лежат. Но сейчас не об этом. В общем, это мой самый любимый сериал. К сожалению, не знаю, на Blu-ray его, наверное, нету в русском издании, да? Возможно, есть за границей. Я пока что не выяснял. Но, к сожалению, вот, по-моему, последний сезон, 10-й я не смотрел точно, 9-й и 8-й сезоны я не смотрел. Такое вот бывает, знаете, что сериал вроде как самый любимый, но смотрел его не весь. Ну, по-любому, с 9-го сезона не начнешь, надо начинать с самого начала и все пересматривать. В общем, секретные материалы. Как будто я не понимаю, что это пиратские диски. Мне игру про пиратов положил и так далее. Молодец. Итак, секретные материалы «Борьба за будущее». Этот фильм, когда выходил, вот как раз на хайпе сериала, да, когда вот он был на пике своей популярности, и тут еще обещали нам раскрыть все секреты самого сериала, любимые герои на большом экране, я был просто, не знаю, на 7-м небе от счастья. То есть этот фильм, я его смотрел,
Не скажу, что он какой-то там чрезмерно талантливый или что-то, но эти фильмы, вы знаете, любой фильм для любого человека всегда, неважно, что говорят про них другие люди, про этот фильм, но если человеку он нравится, с ним связаны какие-то воспоминания, он всегда будет его любить, несмотря ни на какие рейтинги. Давайте откроем, посмотрим. К сожалению, перепак. Да, кстати, сегодня будет у нас опять из 7 позиций 4 перепака и 3 заводская упаковка фильмов. Итак, давайте посмотрим, что у нас тут получается. Секретные материалы. Неплохая коробка. Думаю, даже можно ее оставить. В принципе, нет, не такая уж она и перегретая. В принципе, с языками и субтитрами все нормально. Продолжительность приблизительно 122 минуты. Но я говорю, любимые герои в то время появились на большом экране. Фильм у нас 1998 года, просто был взрыв мозга в то время. Рейтинг на Кинопоиске у него 7,5, IMDb 7,0. Оставлю здесь для пары, сейчас второй распакуем. Ну, естественно, через 10 лет, в 2008 году, появился вот этот фильм. К сожалению, на данный момент я его не смотрел. Пересмотрю обязательно оба. Также перепак у нас. Здесь еще уже гораздо сложнее распаковывается. Ну, здесь в коробке пришел кирдык, мне кажется. Итак, секретные материалы «Хочу верить». Чтобы найти правду, ты должен верить. Аналогичное издание. Тут уже такие, не сказал бы постаревшие, но такие уже в возрасте, да, герои наши. Джиллиан Андерсон, молодец. Вот, где бы ни снималась, мне все равно фильмы с ней нравятся. Она сделала свой как запас доверия для меня, вот, снявшись в этом сериале, то есть по-любому. Так, вот тут у нас, ну, в принципе, такое же издание, как предыдущее, да. То есть, ну, коробка пострадала больше. Блин, коробка неплохая, кстати. Если бы ее не перегрели. Смотрите, тут, кстати, только что заметил. И этот пострадала бумажка. Блин, а фильм-то лежит уже давненько. То есть я ждал на распаковку, пока появятся оба фильма. Ё-моё, повреждено. Коробка-то коробкой, поврежден сама бумага. Ну ладно, что ж теперь поделаешь. В общем, секретные материалы «Хочу верить». Фильм у нас 2008 года. Рейтинг на Кинопоиске 6,3, IMDb 5,9. Невысокие рейтинги, но тем не менее очень сильно рад, что эти фильмы два у меня есть. Следующая позиция у нас уже тоже фильм стал современной классикой. Продолжаю пополняться фильмами, ставшими на данный момент классическими уже, очень знаменитыми. Это фильм «Молчание ягнят». 5 премий «Оскар» 92 года, лучший фильм. Я думаю, здесь говорить о фильме особо нечего. Все о нем так все по большому счету знают, да? Хотя упаковка была заводская, но тоже коробочка. Ладно, коробочки коробочками. Такая накатка с мотыльком.
задний оборотец. Dplay у нас выпускает. Фильм, ставший уже эталоном, наверное, триллера, детектива, такой детективного триллера, я бы сказал. То есть агент ФБР обращается, чтобы найти одного маньяка, обращается за помощью к другому, вот этому Ганнибалу Лектеру, да, людоеду. И с помощью его каких-то там советов ищет другого маньяка. В общем, текста тут много говорить не надо. Это фильм, я уже говорил, все знают. Фильм у нас 1990 года. Рейтинг на Кинопоиске 8,3, IMDb 8,6. «Молчание ягнят». Такой фильм тоже должен быть у всех. И он у меня появился. Дальше фильм у нас «Иностранец» с любимейшим Джеки Чаном и тоже неплохим актером Пирсом Броснаном. Тоже у нас перепак. И коробка. Грустно становится от вида таких коробок, друзья. «Иностранец». Итак, бывший спецагент, ветеран Вьетнамской войны. Вот я, кстати, вспоминал, кем он был, герой войны, герой этого фильма, главный. Вот тут написано: герой Вьетнамской войны. Вот такие у нас тут характеристики. Что про сам фильм? От режиссера фильма «Казино Рояль». В общем, прежде чем фильм обсуждать, хотелось бы сказать, да, вот как бы не замечаешь, как время идет, но смотришь, какой Джеки Чан стал уже старый. Сейчас он еще старше. Фильм у нас 3 года назад вышел. То есть, когда смотрели его, начинали смотреть, он был такой молодой юноша. Сейчас уже старый, и, соответственно, мы тоже становимся не молодыми. Я старый. Меня девушки не любят. Герой Джеки Чана, у него при теракте погибает дочь. Этот теракт провели эти ирландские террористы какие-то, да, а вот это их представитель. И по политическим каким-то причинам он пытается это все вот дело спустить на тормозах, чтобы не было последствий, а, соответственно, пострадавшему отцу необходимо за дочь как бы отомстить, и ему нужны имена тех, кто подготовил теракт. Соответственно, он их не дает, и фильм основывается вот на противостоянии вот этих двух героев. То есть фильм хороший. Сразу скажу, я фильм смотрел, но тем, кто ждет тут каких-то особых драк, вот в стиле Джеки Чана, тут такого не особо есть. Есть стрельба, ну, есть пару, конечно, таких вот моментов, но меньше, чем у молодого Джеки Чана, скажем так. В общем, фильм у нас 2017 года, рейтинг на Кинопоиске 7,1, IMDb 7,0. «Иностранец». Кстати, вот такая надпись, да, можно поставить в обе стороны, где ориентирована надпись, хотя по «Парадизу» надо будет ставить вот куда смотрит надпись «Парадиз». Не обманешь, блин. Но, в принципе, если поставить, тут особо мелкие не будет видно. В общем, фильм «Иностранец», кто не смотрел, посмотрите, хороший. Следующая позиция — «Тайна 7 сестер». Перед тем, как распаковать фильм, тоже немножко текста от меня. В общем, смотря, вот это сразу скажу, фильм у меня начал ассоциироваться. Я этот фильм и раньше где-то видел, да, там, слышал про него, какие-то трейлеры наблюдал.
но этот фильм у меня в последнее время стал ассоциироваться с Андреем Плюшкиным. Андрей, тебе огромный привет. В общем, этот фильм у него часто мелькал на его канале. Кстати, оставлю ссылку. Кто не знает, обязательно перейдите, посмотрите. Так вот, пару раз у него видел, и когда видишь постоянно один и тот же, ну не один и тот же фильм, постоянно один фильм, пару раз я вот у него видел, там каких-то, ну, по актрисам он собирал свой вот этот, показывал фильмы с определенными актрисами. Также, по-моему, в распаковке я его видел. В общем, и стал, когда вижу теперь этот фильм, вспоминаю про канал Андрея. А так, фильм, в принципе, неплохой, я считаю. Андрей о нем отзывался неплохо. Буду надеяться, что понравится. Коробка перетянута в усмерть. Тут вообще живого места на ней нет. Это просто, не знаю, как так. Главное, чтобы бумажка не пострадала, как у секретных материалов. Итак, «Тайна семи сестер». Вот такая накаточка у нас. Языки, субтитры. В общем, что по фильму? Фильм рассказывает о будущем, да, в котором не особо всем хотелось бы жить. В общем, в этом будущем, я так понимаю, судя по трейлерам, что всем семьям разрешено иметь только одного ребенка, не больше. То есть там больше, если преследуется по закону или что-то такое. И все как бы стараются следовать этому, да, закону, но вот этого то ли ученый, то ли профессор, у него рождается, в общем, 7 дочерей-близняшек. И он их называет по дням недели, то есть 7 дней недели, 7 дочерей. И все они живут под одной личиной, то есть под личностью одного человека. И выходит, соответственно, понедельник, выходит в понедельник и так далее. То есть все выходят в свой день, как их зовут, выходят на улицу. И один прекрасный момент, одна из сестер пропадает неопределенным образом. И остальные, я так понимаю, отправляются на ее поиски. Чем фильм там заканчивается, что там случается, я вообще не в курсе. Когда посмотрю, узнаю. То есть так, я думаю, будет гораздо интересней. Итак, «Тайна семи сестер» в ужасной коробке. Будем менять. Фильм у нас 2017 года. Рейтинг на Кинопоиске 6,6, IMDb 6,9. Будем смотреть. Далее у нас идут фильмы в элиточках и оба запакованные. Фильм Бена Аффлека «Закон ночи». Здесь Бен Аффлек у нас выступает и помимо того, что в главной роли, еще и в роли режиссера. Кстати, неплохие у него фильмы. Мне очень нравится. «Закон ночи». Такая черная ночная накатка. Напряженный экшен. Бен Аффлек тут стреляет с таким мужественным лицом. 129 минут. В общем, этот фильм я смотрел, не знаю, год или полтора назад, там, где смотрит у нас большинство людей. В общем, что могу сказать? В общем, гангстерский фильм. Этот человек попадает в немилость там к боссам мафии, какой-то не мафии, организованной преступности, и его отправляют смотрящим в какой-то регион. Насколько я помню, могу что-то напутать, то есть это не точная информация. Его отправляют в какой-то регион, куда-то на Кубу или что-то такое, и там следить, как, ну, смотрящим,
чтобы он следил за порядком там и контролировал какой-то незаконный алкогольный бизнес. Насколько я помню, это так. И вот он пытается всячески там выйти из-под контроля вот этих боссов, и что-то там разворачивается. То есть фильм неплохой. Можно пересмотреть, обязательно пересмотрю. Бен Аффлек молодец, то есть как режиссер очень-очень даже неплохо. А, да. Рейтинг, то есть фильм у нас 2016 года. Рейтинг на Кинопоиске 6,5, IMDb 6,4. Будем смотреть. Следующий фильм также в продолжении темы Бена Аффлека. Это фильм «Расплата». Данный фильм я также смотрел, но сейчас поговорим и о нем тоже. Что-то у меня сегодня проблема какая-то с упаковкой элиток. Итак, фильм «Расплата». Тоже черная накатка. Все черные, что ли? Дополнительные материалы. Герой нового типа. В общем, что по самому фильму? Вот фильм у нас вышел в один год с предыдущим, то есть в 2016 году. И вот начиная собирать фильмы на Blu-ray, я в первую очередь, наверное, у меня там было в уме, держал фильмов 10, наверное, которые обязательно хочу себе приобрести, чтобы у меня были. Вот этот фильм один из них. То есть мне фильм очень понравился. То есть это такой боевик с неожиданным сюжетом, с неожиданным в конце развязкой, поворотом. Короче, очень интересно мне показался. Кто не смотрел, обязательно посмотрите. Выполняю свой план, этот, который изначально задумал, да, по покупкам фильмов на Blu-ray себе. Там еще несколько позиций не докуплены. Ну, сейчас не об этом. В общем, классный фильм. Очень рад, что приобрел, соответственно. Фильм у нас 2016 года. Рейтинг на Кинопоиске 7,4, IMDb 7,3. Кстати, насколько я знаю, по оригинальному называется «Бухгалтер», по-моему. Да, здесь Бен Аффлек играет бухгалтера, ревизора. То есть очень-очень интересно, еще раз скажу, фильм. Итого на сегодня вот такие позиции у меня появились. Кто из вас что-то из этого смотрел, кто из вас это приобретал себе, жду ваших комментариев, очень бывает интересно почитать. Так, всем спасибо за просмотр, всем пока. Ой, ё-моё, ой. Ну что опять случилось? На работе мужику рассказывал, джентльмены удачи. Так он не знает, что там в проруби шлем спрятали, начал агрессивно себя вести.